Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем готовить свиные ребрышки в духовке. Подробный рецепт будет в описании. Для этого нам понадобится красное вино, кетчуп, французская горчица, масло оливковое, перец, грейпфрукт, лук, морковка яблоко и 2 килограмма ребрышек свиных. Сейчас мы будем обжаривать ребра до коричневого цвета. Ребрышки мы уже обжарили до коричневого цвета, выложили их на противень, желательно косточкой кверху. Будем обжаривать лук с морковкой. Пока наш лук с морковкой обжариваются, мы будем готовить наш соус для наших ребер. Для этого нам понадобится полстакана вина, столовая ложка кетчупа горчица столовая ложка даже больше получается почти 2 столовые ложки сахара 2 столовые ложки соли без горочки 2 столовые ложки. Масло оливковое 3 ложечки столовых. Также мы выдавим грейпфрут, сок, будем перемешивать зажаренный лук и морковку мы уже положили на противень на наши ребрышки сейчас будем накладывать перец и яблоки сверху вот так вот положим И яблочки сверху. И будем заливать соусом. залили водой так, чтобы покрылись наши ребрышки и наши овощи. Будем запечатывать фольгой и отправлять в духовку. Накрыли фольгой, отправляем в духовку на 140 градусов до готовности. Друзья, наше блюдо готовилось полтора часа. Вы смотрите по своей духовке. Если вам понравился наш рецепт, напишите комментарий, поставьте лайк. Еще увидимся. Пока-пока.